Набили мы голову по плотности. Ну, такая она должна быть упругая, без пустых мест, все ровненько, шерсть легла. И здесь немножко оставили место для скелета. Вот примерно у меня 4 звена входит в голову. Теперь прикладываем к нашему телу, отмеряем, сколько нам нужно, плюс хвостик. И я немножко с запасом больше отламываю, чтобы потом можно лишнее звено убрать. В этом нет ничего страшного, если будет чуть длиннее. Еще раз примеряем. Ставили вот наше тело. И вот наш хвостик. Ну, чуть-чуть длиннее получается, но ничего. Теперь нам нужно отметить места, где будет скелет идти в ноги. Для этого мы берем потоньше, потому что нога тонкая. И толстый скелет, если мы поставим, места для набивки не останется. Также отмеряем и будем его крепить. Что, копыта будут, да? Угу. Ну, посюда надо. В принципе, тоже с запасом. Так, крепить мы будем на проволоку. Сейчас я маркером отмечу, ну, примерно вот как скелет идет. Вот идет нога. Я на скелете отмечаю, что вот здесь будет у нас передние ноги. И задние, они как бы идут немножко с наклоном сначала. Вот так. Поэтому мы крепить будем вот здесь. Вот так оно пойдет. Ну и отмеряем. Вот так оно будет крепиться на проволоке. Я опять же беру немножко с запасом. Пусть лучше копыта, скелет торчит возле копыт. Лишнее потом можно убрать. Легче отломать лишнее звено, чем потом насадить, еще добавлять. Это уже будет сложнее. Вот примерно отмерили. Также отламываем. Сторонку. Вот это будут наши передние ноги. Ну, на скелете мы отметили, где это будет, поэтому можно уже делать вот так. И с помощью проволоки будем крепить. Сначала проволоку закрепляю на скелете, на ногах, так сказать. Подтянем.
Теперь крепим в месте, где мы отметили. Вот здесь. Так, тоже обматываем. И еще раз можно между собой для страховки еще раз тоже вместе вот так обмотать. Лишнее убираем. Здесь я загинаю их, чтобы не были острыми, чтобы не кололись куда-то и попадут. Они уже не такие остренькие. И подгинаю. Вот получается вот такая конструкция. Так же самое делаем задние ноги. Отмеряем и прикручиваем. Так, примотали мы и задние ноги. Вот так это все получается. И для надежности я еще обматываю изолентой, чтобы проволока не царапала шерсть. Еще здесь вот так пройдемся изолентой. Эту проволоку как бы спрячем, и плюс для надежности еще она тоже будет держать скелет. Вот так это выглядит. Перед тем, как установить голову, мы эту часть скелета обматываем шерстью, для того, чтобы она не скользила. Так, вот можно еще немножко. Так, и обтягиваем его ниточкой, чтобы он не соскакивал. Таким образом.
Вот. Так она уже плотнее входит. Теперь берем вощеную нить. Иголку даже. Блин. Теперь берем вощеная нить, игла, и вот здесь по кругу проходим, чтобы потом мы могли затянуть это отверстие. Стягиваем всю шерсть, что там, ой, не шерсть, а нашу ткань, которая попала внутрь. Все это стягиваем, выравниваем. И по кругу обходим. Оставляем такой хвостик, чтобы нам потом стягивать удобно было. Вот как бы наши ниточки сошлись. Теперь вставляем иглу. Эти нити
затягиваем. Здесь у нас плотно вокруг скелета стягивается. Затягиваем как можно сильнее. Потом еще я делаю вокруг скелета пару оборотов. Как бы эту нить привязываю к скелету. Это дополнительно тоже удерживает голову на скелете. Если с первого раза не получилось утянуть, прям чтобы вот здесь не было, все так плотно село, вы обтянули, берете опять иголку и уже просто, что не снимая головы, опять по кругу обошли и еще раз затянули это все сильнее. Так вот голова держится. Так, теперь пробуем вставить наш скелет. Все это будем делать через голову, через шею, вернее, заводим все. Ну, а дальше надо направлять. Задние ноги дальше просовываем, передние. Сейчас тут хвостик выведем. Нет, тут есть отверстие под хвостик? Да. Так, вот он пошел хвост. Так, вышел наш хвостик. Теперь нащупываем, где наши ноги. Одну ногу направляем, левую, правую. Так, по чуть-чуть и продвигаемся дальше. Так, передние ноги тоже направляем сразу. Задняя есть. Это задняя тоже есть.
И вот уже у нас получается лошадь. Вот у нас голова, туловище, скелет. Поправим. И уже даже можем примерить хвостик. Но все равно хвостик мы в самую последнюю очередь будем уже там убирать, добавлять. Когда набьется он шерстью, примет свой объем. Сейчас вот видите, вот такой запас у меня. Ну, еще шерсть может, шкура вот так натянуться. Будет совсем чуть-чуть лишнего. Вот, все. Так, сейчас мы будем пришивать голову к телу, тело к голове. И для этого определите, какие там маячки у вас должны быть. Вот поставьте иголочки в швы, клин и боковушечки. Вот найдите шов пальцем и проставьте их. Вот, и от них вы будете отталкиваться и видеть, где у вас центр. Затем вы берете вот шейку и загибаете припуск. Прям там близенько вот к отверстию для набивки устанавливаете, ну не устанавливаете, а вот так крепите иголочкой, шею крепите. Вот, вы смотрите, что все ровненько, все по центру. Дальше аккуратно натягиваете и тоже здесь проставляете маячки, иголочки, вот они мои иголочки, тоже нижняя челюсть и стык и левой и правой боковой части головы. Вот, вы видите, что вот тут пошел у вас шов, и вы по центру поставили шею. Далее берем иголочку, можно брать иглу круглую, если вам удобно, нравится ей пришивать. Мне нравится. Берем нитки брочные какие-то. Я беру нитки 100 LL или Гутерман вот для пришивания таких мест. Вот, какие вам, в общем, нравятся в плане прочности. И вот таким образом пришиваем потихонечку тело к голове. Тут, знаете, больше работают пальцы, да, и ваши ощущения. То есть тут больше работа на ощупь, чем какая-то визуальная, потому что вы вот пальцем подвернули иголочкой, вы чувствуете, что вы вошли, да, в голову. Проверяйте, потому что бывает просто за вождь цепляется нитка, вернее иголка и нитка, соответственно, и ничего не зашивается. То есть вот так потихоньку идем, потайной шов, шаг где-то 0,7 миллиметров, 0,7 сантиметров, то есть такой. Где-то если пропускаете, чувствуете, да, что потом пройдетесь, пропустили какое-то место, дырочкой палец нащупали, зашли, там еще раз прошили его, ничего страшного, вот, в этом нет. Потому что сложно пришивать, ничего не видно, это же не гладкая часть этой ткани, а ворсистая, поэтому так вот потихонечку двигаемся и постоянно подтягивайте.